Я нагадаю, що е, ви дивитесь телес... ранковий Телеспрес, у нас у студії вже знаходиться Надія Фанасіва, експерт Українського інституту міжнародної політики. Вам доброго ранку, дня вже день, напевно, так Добре. і я би з вами поговорив напевно про візит. Власне, вчора ми обговорювали візит Анже Дуди, президента Польщі в Україну. Петро Порошенко з ним зустрічався не лише Петро Порошенко, і прем'єр-міністр і Володимир Гройсман, спікер ради. Стратегічний візит. Насправді, якщо говорити про те, що це країна. Яка знаходиться поруч, це наші сусіди, і вони з добрими намірами до нас до нас приїхали. Основні тези, які пролунали під час цих зустрічей, на вашу думку, найважливіше, що ви так на початку ну, ви окремили? Саме головне та то особа э, підчоркувалась проблема безпеці. Сейчас Польша вважає Україну таким плацдармом для себя між Росією і? собственно, Польшей. Поэтому Польша очень заинтересована в том, чтобы в Украине повышался уровень безопасности. Для этого, собственно, была организована эта бригада польско-литовско-украинская, на которой достаточно много сил было потрачено на подготовку. Сейчас она уже набирает обороты. Туда войдут 500 военных украинских. Польша также подчеркивает, что их, им интересно не только обучить украинских военных, но учитывая э, украинский опыт уже полуторагодичный э, опыт э, борьбы с российской агрессией, э, Польша также заинтересована в, то, в опыте украинских военных, как же Украине удалось полтора года, собственно, удерживать эту агрессию. Кроме того, ну, то, то есть борьба, борьба с так называемой гибридной войной. Каким образом можно повлиять на остановку вот сил Российской Федерации по отношению к Польше в том числе? Кроме того, активно обсуждался повышение торгового оборота с Польшей. То, то есть Польша выделила кредит на, 100, на 1 миллиард евро, 4 миллиона. Млрд... Кредиты, допомоги в 100 миллионов. Это 100 миллионов, это касается да. трансграничного сотрудничества, да. вернее, скорее всего, пограни пограничных пунктов. То есть здесь тоже нужно понимать, что Польша фактически, с одной стороны, она выделяет помощь Украине, с другой Надо стороны, это свои фактически свои, да, обеспечение свои, своих границ, это пункты пропуска новые для, для украинцев и, соответственно, повышение торгового оборота. Кроме того, были переговоры между главой Нацбанка Украины и главой Польского банка о предоставлении кредита Украине в 1 миллиард евро, 4 миллиарда злотых на с формулировкой так называемого повышения числе... торгового оборота. То есть Польша себя сейчас взяла на себя в очередной раз обязательство стать адвокатом Украины. С 1 января открывается зона свободной торговли, и для того, чтобы Украина, украинские экспортеры смогли нормально, ну, в нормальном объеме постепенно увеличивать объемы с Европейским Союзом, соответственно, Польша взяла на себя такую ответственность, чтобы помочь, проконсультировать, направить 嗯。 Также Польша заявляє те, що вона буде це в даному торговому обороту. Ну тут отже, тут опять же, вопрос в тому, наскільки зацікавлена Польща, то есть, у Польщі є свої товари, котрий От поставить. я, до речі, хотів до цього поставити запитання. Адже у нас ринки ну вони практично ідентичні. Географічне розташування однакове, Україна, Польща. І в якому тут вже так стратегічному плані може бути співпраця щодо АПК і сільського господарства? Адже ну як вони нам своє моїм моїм своє чи як? Ну в чем полягает эта а, Ну точно точно это еще не, не было обозначено президентами, которые, то есть в основном это говорилось о том, что это повышение качества товаров до уровня европейский, чтобы и украинские товары стали конкурентоспособными. Польские товары все же ну по сравнению с украинскими, они на европейском рынке более конкурентоспособны. Кроме того, есть определенные, определенная продукция в Украине. Скажем, ну, возможно, это мед, может быть, это пшеница, которая Яблоко. также ябл, ну, польские яблоки, я думаю, что все-таки здесь пока сложно конкурировать между ними с ними. Но тем не менее, все-таки есть определенные группы продуктов, которые. Которые могут быть заинтересованы, в которых может быть заинтересован Европейский Союз. Но дело в том, что качество их пока не, не все европейские страны устраивает. То есть именно в этом Польша должна. Взяла берт на себя пока ж то обізательство консультувати українських експортерів, українські фітути ну, ще варто згадати, що в цілому Польща вже є стратегічним партнером в питанні освіти, адже ми знаємо, що програма освітянська вже працюють не один рік, і вони були і за попередньої влади, власне, і тепер же при новому президенті. А якщо говорити ще про заяву прем'єр-міністра Саня Сюніка, який на зустрічі сказав, що буде, що Україна має намір купувати там 800 по газу газове питання 800 міль кубом мільйонів так угу. кубометрів здається наскільки цей ця цифра реальна для польщі щоб 8 від віддав... 8 мільярдов Чи 8 мільярдів, мільярдів такі так угу. наскільки ця цифра реальна для того щоб Польща віддавала нам саме такий об'єм Ну тут дело в том, что Польша тоже свои, то есть у них сейчас появился терминал на севере Польши, то есть они построили для себя очередной, как бы фактично он строился пять лет, по-моему, да, то есть для, у них тоже, у них объемы поставок постепенно увеличиваются, поэтому если они берут на себя, если они говорят о том, что они могут посодействовать Украине в данном, причем достаточно большой объем для Украины, 8 миллиардов кубометров. Соответственно, они же не зря на себя берут эти обязательства. Я думаю, что в принципе это ну, вполне возможно для них. Более того, это выгодно для них, чтобы Украина была независимой от России и в энергетическом плане, потому что это открывает достаточно большие пути маневров в дипломатическом политическом плане. Ну а в цілому, якщо говорити не про, скажімо так, українопольські відносини а взагалі про е, Україно, ну, українські відносини з іншими державами, зокрема, от якщо згадати, наприклад, пострадянські країни, ми сьогодні вранці говорили про те, що сьогодні Казахстан відзначає день незалежності. От ми знаємо, що президент Петро Порошенко зустрічався з Нурсултаном Назарбаєвим в цьому році. Здається, влітку, якщо не помиляюсь, що в вересні вони зустрічалися, підписали чергову стратегічну угоду щодо енергопідтримки, і там лідер Казахстану Ану, пообіцяв, що Україна буде отримувати і вугілля, і газ, і нафту. Ну вугілля там не зовсім якісне, але в цілому, чи можемо ми отримувати якісь дивіденти від інших країн, окрім наших сусідів, які знаходяться, знаходяться трохи подалі від. наших кордонов. С Казахстаном дело обстоит немножко по-другому. Там все-таки сильное влияние России только. То есть, насколько Казахстан себя чувствует свободным для того, чтобы независимо от России заключать подобные договора, здесь еще вопрос. Конечно, диверсификация и энергоресурсов, и в экономической сфере, то есть торговых отношений, это всегда позитивно. Когда, когда, когда Расширяются, расширяются рынки, и, естественно, нужно, ну как можно, как можно больше партнеров иметь международных. Но по Польше я тоже хотела бы сказать еще другое, что сейчас Анджей Дуда приехал в Украину, это его первый визит в Украину и в Польше сейчас тоже достаточно сложная ситуация внутренняя. То есть фактически польское правительство сейчас поставило своеобразный рекорд, антирекорд, потому что оно инвестировано только в середине ноября, и уже в Польшу вот, в это воскресенье пришли определенные акции протеста, причем не только в Варшаве, а во многих крупных городах Польши. То есть насколько политика партий, которые поддерживают президента польского, сможет, ну, в том числе и Качинского, в том числе и премьер-министра Беатышилов, насколько она сможет удержаться, если ну, идти в том же самом направлении, к так называемым антидемократическим, как сейчас польские эксперты многие говорят. То есть здесь еще тоже вопрос. До речі, ви згадали на початку нашої розмови про те, що от Польща нам виділяє як ну, фінансову допомогу 100 мільйонів, так і у мільярд. І ці гроші, зокрема, вони мають бути виділені і на боротьбу з корупцією. Така теза теж прозвучала. А от цікаве питання: я знаю, що ну я знаю, прочитав сьогодні, що Європейський союз може зупинити політичний процес щодо лібералізації безвізового режиму України з ЄС і от. Про це так само заявляють і в міністерстві юстиції України, зокрема от Сергій Петухов, він говорить про те, що ЄС має такі інструменти, власне, якими він може призупинити цей процес або взагалі скасувати, якщо не побачить, що в Україні боротьба з корупцією відбувається. Тобто в цьому питанні чим Польща може нам зарадити, окрім фінансово, можливо, якимось своїм досвідом. А, uh, да, скоріше всього, це свої свої консультації, свої експерти, е-е, uh, технічні. Вони можуть фахово надати таку допомогу на своїй практиці. Uh, на своїй практиці Польща в общем-то не Я, я не думаю, что э, там есть эксперты, которые не смо, ну то есть, скорее всего, да, скорее всего это э, это эксперты, которые касаются э, производства и биометричных паспортов. То есть Польша уже давно своя система паспортов, в том числе э, электронные данные, то есть защита электронных данных, о которой много говорится, то есть каким образом это в Украине сейчас будет происходить. Кроме того, это новые внутренние паспорта, которые в Украине вот, пластиковые, пластиковые карты с чипами. Каким образом это все будет? будет считываться. в Польше фактически да, даже та же самая карта поляка, которая у Укра... украинцев многих есть, в силу того, что у многих есть корни украинские. Но уже цей процесс прозупен. А, да, да, Польши. да, да, да. Ну, здесь, да здесь, здесь еще другие факторы по поводу миграции, конечно, более активные последние, последние полтора года в силу определенных обстоятельств внутренних в Украине. То есть здесь, скорее всего, вот такого рода электронные данные, защита данных, все, вот Именно в этой сфере, скорее всего, будет, надаваться, будет предоставляться помощь. А что касается безвизовых режимов как таковых в плане переговоров, я думаю, что это дело все-таки больше украинского правительства. Как консультации в рамках дипломатических отношений, я думаю, Польша здесь не будет влиять сильно. Ну що ж будь-якому разі будемо вважати, що сподіватися, що 16-й рік для нас буде продуктивним і щедрим на ну, всі всі інновації. Нагадаю, що в студії на зв'язку на зв'язку постійно у нас в студії щойно була надія Фанасів, експерт Українського інституту міжнародної політики. Я вам дякую.